Опа. Что это? Вот это что? Нож. А это что? Четко. Кро. Надо. У кота. Громко. Это что? Надо. Надо убрать куда? Что это? Можно коробка. Что это у тети? Да. Лу. Лужа. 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 Надя. Лужа. Что в луже? Четко. Потому что в луже А что у мальчика на ногах? А на это что? А на голове у него? А это что? Четко. Что это? Забор. Что это? Еще раз. Красиво скажи. Зачем ты коверкаешь? Что это? Молодец. А это что? Зонтик. Да. Что там горит? Что тетя бросает в огонь? Вот это что? Да. Это что? Вот это что? Что это? Надя. Громко. Груша. Что это? Спит. Что тетя кричит? Что она говорит? Да. Кто это? У совы большое. Кто это? Четко. Кро. А что это у него? Тра. Карандаши надо. Кто это? Громко. Кто это? Брысь. Брысь. Котята. Один. Котенок. Да. Что это? А кто это? А это что? А это? А там плывет кораблик. Вот это что? Игрушки надо. А это кто? Девочка. Что это? Дра. А кто это? Лиса. А что это зеленое? Тра. Это что? Что вот это? Гроза.
Добро. Что это? Что это? Ой. Дра. Громко. Драка. Дра. Скажи четко. Что это? Дра. Груша. Ша. Тру. Что? Четко скажи, красиво. Гроза. Гроза. Зеленая. Где спит малыш? Что это? Громко. Кто это? А это? Сейчас будет драка. Драка. Мяч. Что это? Гроза. А что дядя рубит? Что это? А это? А это? Са? А что в ведре? Молодец. А кто это? Четко. Де? Да. Надо. А что это? Ван. Кто это? Кто молодец? А ты кто? Как тебя зовут? Надюшка.